Вся психология за одну минуту. Это твои мысли. Думаешь, дерьмовая жизнь будет дерьмом. Эмоции — это не враг, а компас. Злость значит границы нарушены. Страх значит важно. Тревога значит живешь в будущем, а надо в настоящем. Привычки сильнее мотивации. Хочешь изменить жизнь — меняй свои привычки. Твое прошлое — это книга, ее можно читать, но жить в ней нельзя. Другие люди — это зеркало, то, что тебя бесит в них, их бесит в тебе. Контроль — это иллюзия. Все, что ты можешь контролировать, это свои решения. Коротко. Ты архитектор и строишь свою жизнь из мыслей, чувств и решений.